Всем привет! Подписывайтесь на мой канал. Если вы зашли посмотреть, ну несложно же нажать лайк и подписаться. Буду очень благодарен вам. Итак, сегодня термопод Dexp, заявленная неисправность. Не нажимается подача воды ни здесь, ни снизу, ни кнопочки, ни с верхней. И воду не до конца кипятит. То есть кипячения нет, просто подогрев. Мое подозрение, это, наверное, тен. Обычно у тенов именно спираль подогрева, а она как хомут идет, как сказать, если она в обрыве или пробита, он не будет нажимать подачу воды, то есть двигатель на подачу воды не включится. Начинаем разбирать. Сначала включим. Включили. Тишина. Подачи воды нет. Тен нагрелся, но там неизвестный кипячение или подогревная часть нагрелась, потому что они при кипячении включаются обе, а потом одна из частей отключается. Когда уже скипит, она отключается, часть хомута, и просто на подогреве стоит, другая часть работает. Приступаем к разбору. Сейчас все прозвоним. Итак, мы видим, оттуда выходит два провода и один с этой стороны. С этой стороны белый, вот он, а оттуда белый и синий. Синий, белый. Сейчас мы их будем звонить. Ну, в районе 70 килоом, нормально. И здесь нормально. Ты тут, я тут это, ты это ругаешься? Итак, если тен в порядке, есть еще одна штучка. Пропускные диоды. Вот диоды, они стабилитроны, по-другому называются. Стабилизируют. Вот раз. В принципе он. И где тут второй у нас? Он один по этой схеме. Сейчас мы их проверим.
392,91 Ом. У нас есть новый, мы сейчас проверим. Странно, он в ту и в ту сторону прозванивается. Будем доставать. О, вы знаете, уважаемые, я сейчас только что посмотрел, только случайно дернул проводок от помпы, он просто отрезан. Сейчас мы припаяем и проверимся. Видите? Оторван. Включаем. Точно, в нем дело было. Ну вот так вот, уважаемые, будьте внимательней, не как я. Не делайте моих ошибок. И не торопитесь ходить в мастерские отдавать денег. Посмотрите сами.